Расскажи вкратце, вот, каким образом ты начинала и почему пришла именно к ивентам, организации разных мероприятий? На самом деле это очень было давно, и все началось с конкурсов. С конкурсов для молодожен «Пара года», который, наверное, все знают, и до сих пор этот конкурс существует уже 12 лет. Потом плавно все перешло к организациям свадеб, уже более масштабно тогда, то есть больше ответственности и так далее. Поэтому сейчас я в основном занимаюсь свадьбами, но параллельно еще различные ивент-мероприятия тоже присутствуют в моей жизни. Все они связаны также со свадьбами или около свадьбами, там различные свадебный экспресс, фестиваль невест «Пара года» также продолжается. Вот. Ну, вообще, в принципе, если человек может организовать одно мероприятие, он может организовать абсолютно любое мероприятие по запросу. Здесь, конечно, очень важна идея, самое главное, понимание того, как к этой идее прийти. Ну и, конечно, связи это тоже всегда поддерживает. Ну, допустим, начнем с того, что у тебя стоит задача, да, например, организовать праздник для женихов, можно сказать. С чего бы ты Мальчишник. Да, с чего бы ты начала? Вот, допустим, твои действия, каким образом сделать так, чтобы на это мероприятие пришли люди и заплатили деньги? Ну, вообще, как и любая продажа, да, начинается все с выявления потребности. Вот, то есть даже при организации свадьбы, прежде чем начать эту организацию, мы даем так называемый бриф, анкета для заполнения. Поэтому точно такую же анкету можно дать жениху или наоборот, если это будет сюрприз для жениха к заказчику, другу жениха, что они хотят, каким образом они это хотят, какой у них бюджет, да, самое главное, наверное, от чего отталкиваться. И уже отсюда можно вообще на самом деле все что угодно сделать. Можно мальчишник там справить бюджетно в бане с пивом, да, как это многие, кстати, делают. Либо это можно сделать как действительно какую-то мини-вечеринку с приглашенными там шоу, какими-то шоу-балеты, да, танцы и так далее, то есть уже более масштабно и более, конечно, гламурно и круто. Все зависит от бюджета. Ну да, если говорить о том, что как начать, то, конечно, это изначально необходимо набросать какие-то идеи, так как очень много различных организаций, да, бывает, организаций каких-то конкурсов, мероприятий, каких-то мини-квестов и так далее, да, свадьбы, концерты, как бы очень много. И, соответственно, уровень дохода и бюджеты абсолютно разные. И для того, чтобы понять, в какую сферу вообще, в принципе, идти, это могут быть свадьбы, детские мероприятия, дни рождения и так далее, необходимо, да, накидать эти идеи, далее анализ рынка, соответственно, да, и, конечно, как говорится, если ты не хочешь никогда работать, делай то, что тебе нравится делать, и тогда ты никогда не будешь работать, вот, поэтому, конечно, из этих всех идей необходимо выбрать ту, которая тебе близка, создать своего аватара клиента, да, то есть надо понимать, к кому ты будешь обращаться. К бизнесмену или там, к молодой мамочке, которая хочет организовать там годовасие своего ребенка. И уже отсюда, конечно, идут дальнейшие действия, да, уже анализ и как бы уровень бюджетов, то есть все остальное. А каким образом ты анализ делаешь? Ну, помимо вот анкетирования, допустим, в социальных сетях делаешь какой-то анализ? Ну, самое простое это и есть, да, социальные сети, сейчас есть да, различного рода опросы, также очень простой вариант это узнать у своих знакомых, у ближайшего круга, там 10 человек, которые, например, пользовались данной услугой. Если взять, например, день рождения ребенка, то сейчас, ну, не знаю, каждая вторая мамочка, наверное, пользуется услугами организатора, либо услугами декоратора, кейтеринг, оформление и так далее, да, дня рождения. И поэтому
в принципе, можно будет легко сделать какой-то уже анализ и основываться на него. Вот, получается, мы нашли то дело, которым мы хотим заниматься, да? А потом мы формируем. Каким образом ты упаковку делаешь? Допустим, формировать вот коммерческое предложение, чтобы оно было вкусным. И для тебя это как происходит? Ну, это на самом деле, наверное, самое мое любимое, потому что здесь уже идет полет фантазии. Начиная от того, как будет называться, там различные, да, могут быть идеи какие-то, вообще, как сказать, различные хотелки. Вот. А логотип, там, разработка, да, тоже как бы немаловажная, чтобы тебя узнавали, да, повысить свою узнаваемость. Ну и упаковка, да, конечно, это очень важно, оформить свое предложение, да, какие-то акции, это какие-то интересные предложения, которые нет. Мы сейчас говорим про одно предложение. Допустим, вот мы поняли то, что мальчишник можно организовать. Да? Ну, к примеру говорю. Мы нашли эту аудиторию, узнали, что там есть спрос, и мы начинаем формировать предложение. Каким образом ты это делаешь? Ты пишешь просто пост или какой-то видос снимаешь, или что делаешь? Какой-то рекламный текст? Ну, если говорить об этом, то есть как запуститься, да? Предложение свое запустить. Так. Ну, вообще, если какая-то идея у меня возникает, и я хочу ее реализовать, да, после того, как я сделала анализ рынка и поняла, что да, это очень интересно и мне, и окружающим, тогда, конечно, уже можно там запустить какую-то рекламную акцию, таргетинговую рекламу и как бы понять, идет ли к тебе обратная связь. Вот, если она идет, ну, то очень хорошо, получаешь заказы и работаешь, начинаешь. Такой вопрос еще. Как ты работаешь с контрагентами? Допустим, вот, нанимаешь аниматоров на тот же праздник, да, или декораторов, фотографов, видеографов. Вот, как ты с ними работаешь? На каких условиях и каким образом ты их находишь, как договариваешься? Ну, вот, например, как сказать, если взять центральную часть России, то там это уже давным-давно все слажено, все отработано. И когда ты находишь заказ для какого-то заказчика, то есть для какого-то своего партнера, то этот партнер уже даже как бы без всяких там договоренностей и так далее, стандартно 10% комиссионное вознаграждение тебе вручает, да, как бы оплачивает. У нас в городе немножечко все по-другому, потому что только недавно к нам пришли ивент вообще организации и организации свадеб. Вообще, в принципе, такая профессия, как организатор, так как раньше все самостоятельно все организовывали, и было это достаточно привычно. То сейчас очень сложно, много специалистов различных, очень много нюансов, и я считаю, что организатор сейчас это очень такой необходимый человек, на самом деле, помощник для любого мероприятия. Вот. И если, например, у тебя есть какая-то своя команда, с которыми ты всегда работаешь, то, ну, как раз-таки работаешь на вот таких вот отношениях, либо доверительных, опять же, там, как договоришься, да, бартером и так далее, либо уже вот комиссионное вознаграждение 10%. Но, как показывает практика, партнеры, то есть не все у нас сейчас идут на такие вот соглашения. И поэтому, так как, для того, чтобы не обязать клиента своего, да, нанять именно того или иного партнера, то есть мы всегда делаем так вот со свадебами, что клиент, он может выбрать. И если он выбирает нашего партнера, то очень хорошо. Если он выбирает какого-то другого партнера, специалиста, который не относится к нашей команде, то просто большое спасибо от них. Вот, пока что как-то так. Ясно. То есть логика построения взаимоотношений такая, да? Я им нахожу клиентов, они за это оплачивают комиссию. Да. То есть по предварительной договоренности. Да. И, наверное, можно рекомендовать тем людям, которые только-только начинают этим заниматься, именно вот на таких условиях работать. Конечно. Ну, заранее, чтобы какая-то договоренность была, да? Да. Так, получается, мы контрагентов нашли, после этого мы начинаем поиск клиента.
да? Каким образом ты этих клиентов находишь? Ну, вот, кроме, ну, вы сказали, что таргетированную рекламу можно запускать. Ты всех клиентов именно таким образом ищешь или Нет. какие-то другие пути есть? Мы работаем уже 3 года, и поэтому, ну и вообще, в принципе, меня знают давно как организатора, и очень много заказов поступает именно как сарафанное радио, рекомендации и так далее. А также рекомендации самих специалистов, с которыми мы тоже когда-либо работали. Ну и, наверное, не скажу то, что основной вид нахождения клиентов, но участие в различных выставках, мероприятиях, акциях, да, для того, чтобы о себе заявить или о себе напомнить, это всегда необходимо, даже если ты супер-пупер специалист. Смотри, есть стандартный вопрос, который я задаю всем героям, да, нашего блога, и он звучит вот так. Представь себе ситуацию, когда ты вынуждена переехать в другой город, где тебя никто не знает, ты никого не знаешь. И твоя задача стоит построить точно такой же бизнес, как у тебя сейчас есть, да, на ивентах зарабатывать. С чего бы ты начала? Наверное, я начала бы с того, что нашла какую-нибудь компанию схожую или именно по организации свадеб в данном случае, да, если это касается конкретно меня, и устроилась к ним на работу. А далее уже, когда наберусь опыта в данном городе, да, в данном районе, и уже найду какие-то связи свои личные, уже могу приступать к индивидуальному предпринимательству на этой территории. Расскажи теперь про связи. Каким образом ты их заводишь и насколько большую роль играет просто знание нужных людей именно в твоем бизнесе? Но это очень большую роль играет, ну, по крайней мере, для меня, так как мероприятия у меня абсолютно разные. Играет такую роль, что это очень сокращает, так скажем, мое время нахождения, то есть для нахождения кого-то или чего-то. Я могу просто написать в директ, в WhatsApp или позвонить, и этот звонок мне даст уже результат какой-то, нежели если бы я делала какие-то вот долгие шаги, да, многочисленные звонки. Далее, что это мне еще позволяет? Опять же, рекомендации. Чем больше у тебя знакомых, тем больше людей, которые могут тебя порекомендовать. Да, это тоже очень хорошо. И где заводить эти знакомства? Конечно же, общение везде и всегда. Посещение различных также обучающих курсов, мастер-классов. Даже те, которые не относятся, наверное, к твоей профессии, там, кулинарные, гончарное искусство и так далее. Так, вообще, в принципе, везде можно найти людей, которые будут тебе близки по духу и которые в дальнейшем очень сильно тебе понадобятся. Ну и ты также им понадобишься. То есть тут уже идет такая взаимная, можно сказать, потребность. Коллаборация. Коллаборация, да, это очень важно. Есть ли проекты, где ты вот конкретно по коллаборации работаешь? Допустим, есть другие какие-то организаторы более высокого уровня или же организаторы более низкого уровня, и ты с ними как-то коллаборируешь, да? Или же, может быть, специалисты другого класса. Допустим, вот фотографы объединяются, и ты для них какие-то мероприятия делаешь. Или же дизайнеры объединяются, и ты для них какие-то мероприятия делаешь. Ну да, вообще на самом деле есть такие запросы, как и с моей стороны, так и со стороны каких-то знакомых. Например, если когда я провожу фестиваль невест, мне нужно сделать это мероприятие очень разнообразным, да, то есть девочек-участниц максимально вывести из зоны комфорта и дать им какое-то такое знание или умение, навык, который они не получили бы, возможно, никогда в жизни, да, взять, например, гончарное искусство или там художественные какие-то курсы, то есть и мои знакомства в этом помогают. Я понимаю, что у меня есть такие связи, и мы сможем легко организовать такой мастер-класс. Со стороны уже партнера также, да, они могут, если есть какая-то идея, то есть у каждого человека в жизни возникают какие-то идеи, но, возможно, они просто не знают, как к ним подойти правильно и с чего начать. Поэтому, когда есть организатор знакомый, то есть можно обратиться и уже как бы с легкой руки это все сделать. Правильно ли я понимаю, то, что основная функция организатора – это поиск клиентов? То есть какую-то идею найти, организовать весь процесс, получается, механизм построить, да, и основное, большую часть времени посвятить именно поиску клиентов.
Да, да. То есть это связующее звено между заказчиком и итоговым результатом. Что ты рекомендуешь для того, чтобы больше клиентов к тебе приходило? Вот, допустим, я начал заниматься ивентами, да, организациями разных мероприятий, и получается, что я должен делать для того, чтобы у меня был постоянный поток клиентов? Ну, вообще сейчас очень модное такое название личный бренд, да? Конечно же, развивать свой личный бренд, далее находить везде знакомых и быть открытым и быть честным, потому что это всегда ценится. То есть, как говорится, если что-то хорошее тебе скажут там несколько раз, а что-то плохое могут там разнести, не знаю, там в миллион человек, да. Поэтому, конечно, нужно репутацию свою поддерживать, быть честным, и тогда люди будут тебе доверять. На твой взгляд, какими самыми главными навыками, да, или чертами характера, или вообще свойствами должен обладать человек, который вот хочет заниматься организациями разных мероприятий? Я скажу, самый главный – это стрессоустойчивость. Я об этом всегда говорю, и когда выступала тоже в качестве спикера по данной теме, это было, конечно, у меня был даже тест со стрессоустойчивостью. Вот, то есть это самое главное. Ну и, конечно, организованность, умение быстро принимать решения, умение быстро выходить из каких-то сложных ситуаций. Что еще? Ну и, наверное, какая-то личная, человеческая притягательность и привлекательность. Назови 5 вещей, которые тебе больше всего нравятся в твоем бизнесе. Творческий подход, свободный график работы, далее результат, это всегда привлекает, да, отзывы приятные и такие прямо душещипательные. Так, и 5, общение, наверное, да, то, без чего я, наверное, не смогу прожить. Ага, круто. А теперь назови 5 вещей, которые тебя бесят в твоей профессии, в твоем бизнесе. Наберется ли? Так. Наверное, ну не то чтобы бесит, но хотелось бы исправить то, что невесты многие начинают суетиться, когда у них очень мало времени остается до свадьбы, да, то есть как бы вот несоотношение по времени из-за незнания, так скажем, да, правил подготовки к свадьбе, организации. Далее, что еще? Я даже не знаю. Прям все нравится, мало чего бесит. В любом деле есть те моменты, которые особо не нравятся, но тебе приходится с ними мириться, потому что остальные плюсы тебя больше привлекают. Ну, можно туда внести капризы невест. Бывает такое, да? Потом... То, что именно тебя касается. Есть какая-нибудь тема, сфера? Бывает такое, я скажу, да, что ты выкладываешься на 110%, даешь там различные плюшки, бонусы и так далее, а в конце, например, этого не замечая, делают какие-то, например, как сказать, замечания или еще что-то, да, вот такое вот, то есть какая-то внутренняя личная обида, я им такое, а они, то есть вот так вот, какая-то, да, неблагодарность. Но это, наверное, можно сказать про любой вид услуг, да, когда ты предоставляешь именно услуги, когда идет человеческий какой-то фактор. Вот. И даже всем своим специалистам, фотографам, видеографам, декораторам и так далее, когда что-то желаешь, это, да, благодарных клиентов в первую очередь.